В Брестской области накануне наблюдали мощный грозовой фронт. Но на самом деле я хочу вам показать, опять же, красоту белорусской природы. Действительно, это выглядит, правда, красиво. Да, конечно, погодные условия такое себе, но выглядит это действительно красиво. Не везде в мире есть подобные явления, и можно их так красиво рассмотреть. Это еще раз говорит о том, что у нас прекраснейшая природа и просто шикарная страна. Ну а вы понимаете, чего у нас не хватает.